Привет всем, друзья! Если кто-то хочет дома иметь камин, а такой возможности не имеет, тогда это видео точно для вас. Сейчас вы узнаете, как сделать своими руками простейший домашний мини-камин. За основу самоделки взял дешевую сушилку для столовых приборов. Она не совсем красивая, но на саму идею никак не повлияет. В дне сушилки в заранее просверленные отверстия надо установить болты и затянуть гайками. Также сбоку необходимо выпилить окошко. Эту сушилку можно заменить обыкновенной консервной банкой, насверлив множество отверстий и сбоку вырезав окошко. Вкрученные болты будут выполнять роль ножек. Теперь понадобится решетка. Ее надо установить в банку, вставив края в отверстие, отступив от верха примерно на четверть. Лишнее нужно откусить. Теперь решетка работает как дверца. От хлопчатобумажной веревки нужно отрезать небольшой кусочек. В небольшую глубокую тарелку с небольшим количеством теплой воды добавлю 2 чайные ложки соли и там ее полностью растворю. В рассоле необходимо вымочить кусок веревки. В дальнейшем это будет плохо сгораемый фитиль. Как мы все знаем, соль препятствует огню. Вот этой хитростью мы сейчас и воспользовались. Теперь фитилю нужно полностью высохнуть. Это хорошо сделать на батарее. В следующем этапе понадобится самый маленький дюпель по газобетону. Усики нужно выгнуть, как показано на видео. Эти дюпеля продаются в любом строительном магазине, и цена их составляет около 2 рублей. Сухой фитиль нужно в дюпель вкрутить. Обратите внимание, в трубке нужно оставить небольшой кусочек веревки, чтобы в дальнейшем избежать копоти. Лишнюю веревку надо отрезать. При необходимости лапки подправьте. На дно жестяной небольшой баночки фитиль нужно поставить. Банку с фитилем надо поставить на дно сушилки. Банку с фитилем нужно заполнить лампадным маслом или подсолнечным нерафинированным. Масло лейте прямо на фитиль, чтобы он быстрее пропитался. На решетку необходимо уложить небольшие камни. Все готово, пришло время камин поджечь. Таким легким способом мы с вами сделали простейший домашний мини-камин. Я думаю, навряд ли он в помещении нагреет, хоть и над огнем греются камни. Вы не смотрите, что эта самоделка не очень красивая. Если взять сушилку новую и баночку для фитиля чуть поменьше, то и вид камина сразу станет намного красивее. А самое главное сейчас — это идея. Эту самоделку на скорую руку сделать в считанные минуты. А затем огонь будет глаз радовать. Кому такая самодельная хитрость была интересна и полезна, оцените лайком, не забудьте подписаться. Всем удачи, пока!